Погода хорошая, все проходит. Не бывает такое, что что-то тянется слишком долго. Оно тоже закончится. Вот сейчас мы с тобой вдвоем. Мы отключились от всего мира. Придаст уверенности. То, что напомнит о приятных моментах. И поможет в дальнейшем. В любых начинаниях. Да. Сильнее, даже чем думаешь, и, возможно, даже больше, чем представляешь. Да, ты приносишь в жизни столько радости. Света, умиротворения, приятных моментов. Так хорошо, что ты есть. Ты замечательный человек. Большой и сильный. Почему бы не подарить тебе момент комфортного, расслабляющего отдыха? Да. Уникальных способностей. У тебя есть таланты своеобразные, не похожие ни на кого в этом мире. Ты чудо. Чудо уникальное, неповторимое. Всего, чего ты хочешь. В тебе столько смелости, решительности. Ты же знаешь, наверняка знаешь, что способен на многое. Потому что с каждым днем ты растешь, становишься крепче, лучше, еще лучше. Да, у тебя
интересная жизнь, наполненная множеством ситуаций, чувств. Живы, нам доступны и гнев, и грусть, и тоска, и радость. Вся палитра эмоций доступна тебе. Поглощающая. А вот она уже маленький котенок, мягкая и нежная. Она может окутывать тебя, как теплый плед. Согревать тебя, да, почувствуй, как тебе тепло, тепло твоим плечам, твоей спине, рукам, как наливаются тяжести, твои веки. Замечаешь, как они закрываются. Конечно, ты можешь их открыть, но зачем, когда так хорошо, так уютно, так спокойно, приятно. Можешь испытывать эту эмоцию, эту радость, эту негу. Нега разливается по твоему телу. Ты чувствуешь, какая она тяжелая, как густой. Моменты сказочные,
долголетием, бодростью, счастьем. Да. Ты такое чувствуешь. Уменьшительные, ласкательные слова. Тебе нравится, когда тебя называют солнышко, сокровище, радостное, внутреннее. Человек с большой буквы, сильный, усердный и счастливый, и тебе все. Абсолютно все. Моё ты радость, моё ты солнышко, моё ты сокровище, моя малыш, мышка моя, зайка моя. Да. Ты крошечка. Жестенькое создание мое, прекрасное, беззаботное, чудесное, золотистое, веселое. Ты величайшее. Сокровище. Я очень горжусь тобой. Да. Ты приносишь в этот мир столько радости, столько света. Да. Ты все можешь. Больше и можешь больше, даже больше, чем себе можешь представить. Да. Давай представим все, что ты хочешь. Представь себе, а что если все спустя. Должно быть. Да. Представь себе этот мир, в котором ты уже живешь жизнью своей мечты. Просто представь. Нарисуй мысленным взором себя.
красивом теле, с гордо поднятой головой, с такой ясностью мыслей, когда ты четко знаешь, четко представляешь все, что ты хочешь, и все, что ты хочешь, обязательно сбудется. Просто загадай это. Почувствуй вокруг себя эту жизнь. Давай. Тебе все. Интересно.